Бородавки должны быть удалены, как при их выявлении, либо же возникновении. Вначале у нас всегда появляется один, одна, максимум две бородавки на теле. Со временем их количество будет только увеличиваться. Так как бородавки вызваны папиллому, вирусом папилломы человека, то помимо косметического дефекта они вызывают и вирусную нагрузку на организм. Чем быстрее бородавки будут удалены, тем меньше косметический дефект в виде рубца либо шрама на теле. А так и со временем бородавки только увеличиваются в размерах и вызывают болевые ощущения. Как любая доброкачественная опухоль, они давят на окружающие ткани, вызывая ее ишемию, и тем самым появляется уже не только косметическая, но и медицинская проблема.